Всем привет, с вами Линка, я открываю свой новый летсплей. Пока что я не знаю, как он будет называться, но э, думаю, вы-то уже знаете. И я думаю, все уже поняли э, по названию, то что это будет э, летсплей с Вакки Боком. в чем же будет заключаться суть этого летсплея? Э, в самом начале этого летсплея я должен открыть 9 лаки блоков. А, 4 вэри лаки и... Ой, 5 вэри лаки и 4 обычных. Потому что... Почему сразу вэри лаки? Потому что я открывал обычные, уже сколько серий пытался записать, и у меня ничего не получалось. Попадались какие-то мобы, которые меня убивали. Господи, я так бесила. Ну, в общем, ладно. Начнем. Ох, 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 ох. Это гуд. Э -э это пипец как гуд. О! Uh, oh, жопа! Просто very жопа! Так, и давайте я сразу же uh, Game Room. Keep Inventory True. Так, и давайте же откроем вот это вот О! Oh, изумрудный шик. Шик-блеск. Итак, открываем этот и. Оп! Сраный господня, это же лаки Давайте обычно откроем. Блин, пожалуйста, хоть бы не лажа. И, и, это даймонд вещи. Это чертовы даймонд вещи. Ох, да, пожалуйста, не испорти мне ничего. О, твою дивизию. О май гад. Не думайте то, что это читерские. Да, возможно, это и правда читерские. Но мне так будет гораздо удобнее выживать. подумайте, лаки-блоки. Поставьте лайк за лаки-блоки. Умоляю. И... О, господи. Мне все больше и больше нравится этот вот спой. Пожалуйста, вот не засейте и... О, май гарбл. О, май га... Лукав. Fuck you. А, ладно, ладно, ладно. Зато у меня есть наковальня. Ха. А мне норм, у меня есть наковальня. Жизнь норм, когда наковальня... Адские вещи, адские вещи. Господи, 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 как же это прекрасно. И, пожалуй, я все свожу в сундук. Мана, мана. мана. Посмотрите, у меня есть все красители. Это же просто very good. У меня будут все овечки. И посмотрите, посмотрите, господи. Последний лаки. Ой, не последний. Пипец. У меня есть два запаса лаки бутс и лаки ботин. What the hell? Чё за... What? А, то есть, как бы, он не спавнит кучу э, коняшек, ну, может быть даже и спасибо. О, в принципе у меня, а, нет, стоп, подождите, у меня остался один лаки-блок. Пожалуйста, не испорти мне все. И это гуд, это просто так гуд, то, что можно обкакаться. Эм... И я буду с нетерпением играть с этим прекраснейшим модом Лаки Блок. Но все-таки, как же это было глупо попасть на эту сраную ловушку. Хоть у меня и были те инструменты... Блин, дофига коней бесит. Хоть у меня и были инструменты, чтобы сломать эту сраную ловушку. Ну, ладно, зато я не упал в пропасть, где была лава и которая меня убила. Просто у меня уже такое было. А что у меня лагает? Майн. Причем жесткая, жесткая из-за того, что дофига животных. Так и пожалуй я это все разломаю, потому что все мне это понадобится для моего э, будущего домика и это будет домик на дереве. Да, да, да. У меня будет дом на дереве. Да, это прекрасно. Даже не знаю, зачем мне дом на дереве, но мне очень хочется. Очень прям так, прям very, very. Так, и я буду искать место для... Иди в жопу, ты чё? Убей лошадь. Йо-йо-йо. Этот вот... Сп... А, да, что произошло с прошлым адсплеем? Я, наверное, говорю подсказки, я уже не помню. Но то, что он у меня как бы удалился, все, пипец. Чё, ну, ты будешь меня бить? О, кости, а мне норм. И... О, ты дашь мне баунс? С... Ну я не знаю, зачем я... О, да я же... Бог. С одного удара тебя снесу. О, да. Да еще и поджарилась. И килл. One kill. А, да, на каком мы играем, кстати? Изи. Это как-то незаметно. А -а -а. О, изумруды. Что-то жестко лагает. И, конечно же, все мы не сможем перетащить. Это меня и печалит. Поэтому, пожалуй-ка, я м -м, начну уже строиться. И дом у меня будет где-то... Ну, короче, вот тут у меня будет дом. Между двумя деревьями. Да. Вы не ослышались. Деревьями между двумя. Так, и положу я, пожалуй -ка, вот это, и начну рубить. А... И посмотрите, как он рубит, господи. Какой трикапитейтор, успокойтесь. А, это вообще бесполезный мод, если есть лакиблок. блок Да, рифмоплет. Только жалко, что конная броня не выпала, конечно. Так бы... Жизнь было бы гораздо проще. Так. Я думаю, то, что уже, когда у меня будет достаточно материалов, я буду делать свои лаки-блоки. Да, что бы. И у меня уже есть памки. Пипец, как много деревьев. Чё ты лагаешь так? Не лагай. Так, а. Поджарил. Ой, ка босс. Короче. Мне надо найти, где я там все. Яичко. На, тебе. Что-то улетело. Думала, спаслась, а вот фиг там был. Я... А чё ты не умираешь? Чё за откат? Окай. На тебе. Так. Покаваем, покаваем. Сейчас будем кавать. О, не отравился. Лайк и босс. Будем избавляться... О май гад. Сейчас, короче, понаспавнится... О, косточка. Сейчас по понаспавнятся эти уроды. Там крипты. Всякие такие гонори. Ох, нифига себе, у меня дерева много. Ой май. Гарабл. был. Блин, чтобы еще выкинуть табличку. М -м -м. Перья. Сейчас пока что все положим в сундук. Блин, давайте пока что тайм врубим. Потом тайм. Сет. Дей. Мок. Ну чё, э, короче, есть идея, как построить уже, начать строить дом. Так, мы короче берем и строим обычную лестницу. Это ничего удивительного здесь нету, так как какой дом на дереве без лестницы такой офигенный, классный, просто прекрасный. Тем более, жизнь-боль. А, когда у тебя 6 железа. Вернее, жизнь не боль, когда у тебя 6 железа. Так. А -а -а -а. Будем жить на дереве, как дикая короче, самое настоящее. Стоп, стоп, стоп. Да ну, я не верю. Этим топором можно рубить. Он еще и кончается супер быстро. Короче, у меня есть идея покруче. О! Просто тот топор мне очень будет сильно нужен. Так как это нереально круто. Так, отлично. Я же собрать ничего не могу. Так, и давайте начнем уже строить фак. Так, сюда. Пока что будет такой дом небольшой. А потом будет такой прям огроменный, прям пипец. Пока что начальный домик будет небольшой. Да шучу. конечно, будет большой. Я что, самый лысый? Нет. Так. Делаем вот сюда. Не, слушайте, не такой уж и большой дом, как я прям думал. Ну, и насрать. Так, так. А нафиг я вот это вот сделал? Вот это мне не надо сейчас, в данный момент. Что такое? Зашибись. Так я еще и упал. Так, пока что устроим потихонечку домик. Пойдем с, с нашим супер пупер мега топором или не с обычным алмазом пойдем. А -а -а. Так и вот здесь. Три бока отлично, и вот сюда как-нибудь вот так. Так, мы уже начинаем строить дом. У нас нету э, ни камня, ничего, э, просто крэва идея. Ну он не знает как переводится к воде. но ну, сорян, чуваки, чё? Чё поделаешь? Раз. Может быть, я такой стюпит? Чё за дерьмо я построил? А, ну вот, отлично. И это будет... Пати hard Жестко, жестко имперская. Так. Сейчас мы будем потихоньку добывать еще березку. А давайте даже как-то пофиг, что мне на него молиться. Будем добывать все-таки этим топором. Тем более он приносит больше добра. А сейчас мне как раз и нужно больше добра. А потом найдем обсидиан, добудем обсидиан. Все шикарно, все прелестно. Начало довольно офигенное. Я даже думаю, назвать опа. Это что, тралинг такой? Типа, сломался, а у него есть еще одна жизнь. А, не, нифига, не троллинг. Что за тролл? Все, уже не, не троллит. Пожалуй, я, наверное, подниму э, дом на еще один блок. Потому что, что-то мне кажется, он не очень красивый. Так вот, перемещаемся сюда. Так, все пока что. Ах, нет, не все вот так. А я просто молодец. Нет, половинку. Вот так и бук, бук. Все, пошел отсюда. Вон пошел. А, упала. Так. Сюда вот все ставим. Так. И вот сюда вот так. Раз, раз. Все отличненько. Все шикарненько. Во, прям варигат. То есть варигут. Ну, мне как-то пофиг. Я ведь всего лишь то вот спойщик. Ура! У меня есть ачивка. Так, давайте пока что поскладываем все вещи сюда. Ну, пока что все ненужные вещи. Ну, сейчас у нас еще склад вещей. Не, почему? Как бы это очень нужные вещи. Нереально нужные. Но пока что они не нужны. Ну да, все поняли мою логику, но не поняли. Все понятно? Я знаю, что все понятно, поэтому, поэтому продолжаем. И это хорошо. Ну, то есть я уже могу спокойно делать себе ферму. Спокойно могу себе делать ферму. <coughs> это овечек. И спокойно сейчас пойду их убивать. Потому что как я без кровати. Только на Тайм что ли, жить? О, свинюшки. Давайте пока что на таймсет. Потому что, -мо. А, без кровати жизнь боль. А ночью жизнь еще больней. А еще жизнь боль, когда у тебя уже дофига хава. Вернее, жизнь не боль. Так. Ту -ту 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 -ту. А где мой дом? Да, я же его потерял. Блин. Нет. Да, ну не, не, не. не. Нет, надо написать килл и я появлюсь. Опа. Это магия. На самом деле я просто здесь пропишу спам. Point. Понят? Инка все норм. Так, и пожалуй. Так, все у меня есть. Ну, это у меня супер лаки сворд. Супер лук, который я потом зачарую. Как только да буду обсидиан. Все вы видели, как я добывал на своих глазах. Все не читер, ничего. Ну как добывал? Спасибо Лаки Блоку за это большое так так дайте-ка я сделаю железную лопату но для начала я сделаю палочки потому что у меня все есть а, кроме палочек и что-то дебил что дебил а, так кроме палочек все так сюда давайте я накопаю песочком и на этом мы серию-то и закончим. Потому что серия получилась хорошая. Чуть дебил. Серия, правда, получилась очень хорошая. И я не буду долго на ней задерживаться. Так, сейчас накопаем. Знаете, 33. Слушайте, а может быть мало? Давайте это так то и накопаем. Так, продолжаем. И, и я накопал песка. Ну и как же вы думаете, есть ли у меня печка? Так, сюда, это сюда, это сюда, это сюда. 32 ступеньки у меня уже есть. Хм. И это гуд. Осталось сделать дверь. И еще одну дверь. О. Нет, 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 лаги сейчас будут жесткие. Так и вот так. Все, и пойдем, добудем же камень. Вот просто я гений всего на свете. Давайте я уже буду добывать камень в следующей серии. А на этом все. С вами был Линк. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи и всем.